Меня зовут Михаил Шулер, и я занимаюсь натяжными потолками. Перед нами Алексей Борец, и он реализовывал ремонт в данном объекте. Мы не первый раз уже сотрудничаем вместе, это наш очередной объект, который мы завершили вместе. Здесь реализовали бетонную стену, также она переходит на потолок. Здесь важно было работать с потолками и с отделочниками, чтобы реализовать полностью объект. Натяжной потолок и бетонный потолок. Основа хорошей реализации идет в том, что всегда нужно взаимодействовать. И здесь мы встречались еще на черновых этапах, да, то есть обговаривали все конструктивные решения, то есть это все прорабатывалось, да, ну и тем самым мы достигли итогового хорошего варианта.